Десятий поверх, п'ятого під'їзду. Це ми знаходимося п'ятий під'їзд, технічний Тепор. Технічний поверх, так. В нашем доме на выход на технические этажи в свое время стояли двери. Со временем их, они были демонтированы по неизвестным причинам. И здесь у нас по лестничным клеткам гулял воздух, голуби, жили. Тут было все немножко в таком состоянии. В этом году мы начали наводить порядки, убрали, почистили покрасили, привели в порядок. Здесь вот своими силами были, были установлены двери. Также эти двери были сделаны для того, чтобы были покрашены. Поставлена защелка для того, чтобы сюда никто лишний, и воздух не гулял. Прошу дальше. Что у нас еще здесь остается таким в нашем доме на следующий год? Какая работа? У нас Это лифтовая служба, это там, где двигатель на лифте находится. Здесь у нас есть, какая у нас возникает одна проблема, это состояние технического этажа. Аккуратно. Вот. Который тоже требует очень многих комплексных работ. Для наведения здесь порядка. Угу. Да, здесь есть, живут голуби, и зимой, и летом, и зимой их больше. 5. О, я даже бачу двух. Да, да, это вот так мало. Но Здесь они размножаются, здесь они живут, здесь от них остается помет. То, что голуби, это аллергия, заважает нам работать. В вот. следующем году планируется здесь ну, силами кооператива навести порядок. Дело в том, что Голуби оставляют после себя естественно, отходы, это вызывает аллергию. Здесь уже утоптанный утеплитель, который должен был утеплять крышу, потолки наши. Вот. К сожалению, окна тоже были все разбиты, приходилось эти окна, чем есть подручным материалом, забивать, заколачивать. Планируется на следующий год навести здесь порядок и обратить жителей нашего дома, кто может, чтобы нам помогли, для того, чтобы здесь... Покрачен, чтобы здесь у нас был порядок. Здесь наши находится тепломережа поступления. Тут, тут же у нас идут трубы подачи горячей воды. Вы, наверное, их видите. Ну, по всем, как бы, наверное, техническому животные, птицы не должны у нас тут жить. Ну. А как они сюда потрапляют? Вот через технологические отверстия. Вот уже часть отверстий, если вы видите, уже начали закладывать и растворами, я закладывал, и кирпичами. Ну, еще на все не успеваем и не хватает. Я думаю, что следующий год мы здесь наведем порядок. То есть, если их вывести, ну, так они никак сюда не потрапляют, так, так? Да. Ну, можно сделать, смотрите, как вы показываете, кирпичами, видите? Здесь положен кирпич, просто он положен. Вот видите, угу. остается маленькое технологическое отверстие для проветривания, но голубь угу. сюда уже никак не залетит. Но обов'язково мають хотя бы маленькие отверстия. Абсолютно правильно, да. да. Мы можем сеточку положить, например. Ну, вариантов очень много. Но если пятый и шестой подъезд еще голубей не так много, то самая такая большая у нас проблема с ними, это первый и второй подъезд. Их там просто много. Ну, естественно, вы понимаете, голуби здесь вот без комментариев. А потом их убирают куда-то, или ну, еще что с ними происходит? Я в прошлом году убирал вместе с, с, нашими сотрудниками, но в этом году еще мы не убирали. Поэтому Уж. вот такое у нас состояние технического этажа. Также здесь у нас с вами линевка. О, находит. ну так а там окно ну, ведь разбили Да, что уже разбили окно, потому что стекли, они, почему голуби новые? Они по старой привычке летают и их разбивают головами. Чинечица, не нет, сдалось. разбито, разбито, да. Вот видите, палочка лежит. Нет окна. Вот тут стояла окна, вон гвоздики. Стояло стекло. Да. Вот такие у нас справа сами. Вон они сидят. Уже, видите. вот видите, наверху, если заметили, вот тут вот, кирпичи вот это я угу. позакладывал для того, чтобы хоть как-то ну, стекло разбили. Было стекло целое, но разбили стекло. Ну, это по логике мы идем вдоль всех квартир именно это, на пятом. Пятый, шестой. это у нас да? подход. Мы с вами зашли через пятый, крышу пятого подъезда. Сейчас вот приходим на крышу, а технический этаж шестого подъезда. Да, здесь вот, здесь. вот, уже вот это у нас выход, это технический этаж шестого подъезда. Здесь вот у нас по мы можем два подъезда проходить. Угу. Вы можете так, посмотреть, это Короче, мы в шестом уже находимся. Да, мы сейчас уже в шестом. Вот видите, вот она бьется головой. Видите, это мы заделали. Она бьется, потому что у нее было понятие, что окно было открыто. И то, кто будут биться, духи не разобьют. Бьется до тех пор. Вот одна, а если несколько, то. Вот вам видно, я пример, что окно заделали. Но видите, голову бьется, потому что она привыкла, что здесь было открыто. Потому что я вот видите. Кирпичи это позаложены кирпичи. В пользу случаем обращаюсь к жителям нашего дома, у кого есть кирпичи для того, чтобы мы могли бы. Там, нам надо штук 100, наверное, кирпичей. Может чуть больше, для того, чтобы таким вот макаром могли технологическое отверстие заделать не только в пятом, шестом, но на технических этажах всего нашего дома. А там еще? Там также сон? Да, это также, это выход на технический этаж да, шестого подъезда. Вот там вот дверь же. Нами в этом году были установлены, вот давайте подойдем А там покажем, тоже да. двери установлены? Да, да, двери. Нет, здесь на шестом этаже мы уже выйти. В этом году здесь у нас не было электричества и мы в потемках работали, да, с помощью угу. фонарика. В этом году мы здесь вот установили резетку, установили выключатель и лампу. То, что позволяет нам уже здесь включать свет, да, и чтобы угу. было более… Можем сейчас выйти сюда с вами на… В начале сюжета мы показали двери, которые были сделаны выход на тесней. В пятом подъезде. Ага. Посмотрите, что у нас есть вот в шестом подъезде, осталась одна рама, двери нет. Порядочные наводы, поддерживаем. А, то есть тут двери какие-то стояли? Ну, когда сдавался дом стояли. А теперь что получается? Холодный воздух гуляет. Ага. Да, это все да. отражается на весь нашего города. Поэтому в двух подъездах, ну двери поставили, мы еще с вами поднимемся на четвертый подъезд, на этаж, посмотрим, что там сделано. И планируется в следующем году, ну, обратно своими силами, сделать э, такие же двери, закрыть, закрепить на остальных. Это у нас шестой подъезд, это у нас третий, второй и первый. Да, я никогда тут не ходила. Ну, на порядок убирают, но все равно, вы видите, смотрите, совсем недавно здесь было убрано. В связи с тем, что нету здесь дверей, получается так, что голуби свободно имеют доступ к Вот уже, видите, его, наверное, а было чисто, он покрашен, видите, тут порядок. До тех пор, пока мы не повесим, не закроем здесь, мы, мы только, пока мы только поддерживаем порядок. А так, чтобы достичь, это надо все это сделать. Также нам надо будет закрыть и те двери, то есть вот это есть такая у нас проблема. Здесь, когда сдавался дом, здесь дверь стояла, стояла дверь захода на моторный отсек, где, где лифты обслуживаются, вот они, эта дверь, да? Угу. Здесь вот, наши мы с вами радость дверь есть, но, видите, она закрывается, но открывается, то есть надо ее еще доделать, ставить чтобы... Защелки какие-то ставить, так? Да, там уже поставили защелки, надо здесь. Угу. Пятый подъезд, техничный этаж. Круто.